Готовый жилой комплекс с отделкой под ключ рядом с центром Москвы. Жилой комплекс Symphony 34 находится в районе метро Дмитровская и выгодно отличается от своих конкурентов. Квартиру с полной отделкой здесь можно приобрести по цене стройварианта со сдачей через несколько лет в этой же локации. Проект состоит из 4 корпусов, в каждом высокие потолки от 3 метров, панорамные окна и отличные виды на город, кроме низких этажей в сторону линии МЦД. А если не хотите наслаждаться видами, можно прогуляться в сторону дизайн-завода. Дорога туда займет чуть более 10 минут. Заинтересовал проект? Ставь плюс в комментарии.